я вчера забыл, может сегодня не забуду показать вам, что входит в мой платный аудит. Платный аудит мы меня стоит полторы тысячи гривен. Туда входит документ со всеми разборами аккаунта всех компаний работающих. Я разбираю работающие, не работающие, ну типа, не знаю, для вас в приоритете запущенные компании, которые работают. Если есть такие другие, то вы кажете, соответственно. Плюс, видео входа. Я все объясняю, разъясняю. Он, у меня прошлое видео заняло полчаса по аудиту. Но я постарался донести максимально качественно, максимально все подробно, чтобы клиент, во-первых, понимал, что надо делать, а во-вторых, чтобы понимал, какой я специалист, если не захочет до мене обратиться, чтобы понимал уже на этапе аудита, какой я специалист яку какую я информацию ему даю. Поэтому это я думаю, максимально хорошо. Кого интересует настройка контекстной рекламы или сайтов, давайте, обращайтесь, будем сотрудничать.